слушатель души истинный, и все исполняются сокровища любви, и жизнь подобна, и не сильны, и очищены от всякой скверны, и спаси блажи души наша. О Господи, веси нас, благослови, Господи, исповедуйся, Господи, веси нас,
умом злом и делом во тьме грехов суще, избави нас гневом, гневом Божия и вечной казни, якобы твоим ходатайством и помощью, своим же милосердием и благодатью Христос, Бог тихий, безгрешный житие даст нам пожить в веце всем, избавить нас, шую расстояние, сподобит же весна, со всеми святыми. Аминь.